Ирина Савельева. Гармония. Все приходящее в этом бренном мире. А что же вечно? Вечна красота. И сразу горизонты станут шире, когда в душе появится мечта. Гармония в природе идеальна, и восхищению сущим нет конца. В ней логика и тайна мироздания, и замысел божественный Творца. Прекрасно в поле каждая былинка, о лилиях грустит заросший пруд. Жемчужиною может стать песчинка, завернутая нежно в перламутр. И гусеницу ждет метаморфоза, прозрачных тонких крылышек наряд. Цветов царица, пламенная роза, своей красой пленяет женский взгляд. Нас шелковые травы восхищают, и лепестки ярчайшие цветов, а трели райских птичек возвещают о том, что на земле царит любовь. И наблюдая за полетом цапель, впасть можем мы легко в глубокий транс. Проснется в нас философ и мечтатель, взлететь над суетой нам выпал шанс. Переплелись корнями наши души, с природным пульсом бьются в унисон. Так хрупок мир, и так легко разрушить гармонию, похожую на сон.